Маленькое предисловие. Несмотря на то, что Expedition 33 была пройдена мной почти на релизе, и несмотря на произведенное на меня впечатление со стороны игры, я даже не зарекался о мыслях об обзоре. Слишком быстро стало понятно, что игра наделает шумиху в инфоповоде, и создавать в попыхах канал, желая сделать обзор, коих будет бесчисленное количество, тоже не хотелось. И вот, похоронив эти мысли на стадии зарождения, я продолжил жить жизнь, попутно ежедневно вспоминая события из игры и переслушивая ее саундтрек. И вот, прождав чуть меньше года, как видите, я решил, пора. Но не могу я не рассказать о саундтреке, что единолично перебил по часам прослушивания Оста третьего Ведьмака и Bloodborne вместе взятых. Для тех, кто не прошел игру, настоятельно рекомендую пройти ее самостоятельно. А для тех же, кто боится спойлеров и находится на каком-то из этапов прохождения, как и написано в названии, я поведаю без спойлеров. А точнее, спойлеры пойдут в хронологическом порядке. Так что если вы дошли до определенного этапа в игре, то и видео вы сможете остановить на этом же этапе. А еще я завел Boosty. Поскольку производство материала занимает время и душевный ресурс, я был бы крайне признателен за вашу финансовую поддержку в столь мрачные, в том числе и для RU YouTube времена. Ну и лайк, подписка и комментарий также валидный способ сказать спасибо. На этом предисловие заканчивается, и мы с вами заходим в игру. Игра встречает нас главной помехой настроить графику, зайти в меню, 2 раза послушать композицию на одном дыхании и умыться слезами. Не зная про сюжет и мир абсолютно ничего, не понимая языка, использованного в песне, Absolute Cinema в музыкальном исполнении уже настраивает на то, что как минимум парочку композиций саундтрека вам в плейлист 100% попадет. Ох, наивно я полагал про парочку, наивно, но все по порядку. Нажимаем на пункт «Новая игра», и тут перед нашим взором буквально Париж с картинки, по столь же французские аккорды и прекрасный вокал Алисии Дюпорт, то будет сопровождать нас всю игру. Городская песня с налетом романтики, сыгранная на гитаре, скрипке и клавишных, что дуэтом соединяет романтическую и героическую часть песни, где хор на французском буквально подхватывает настроение игрока. Опять полнейший восторг захлебывает уши, стирая с глаз слезы, вводя игрока в приподнятый и свободный дух, накидывая взором виртуальной камеры пейзажи местного Люмьера, после чего игра плавно знакомит нас с одним из главных героев, обаятельным Густавом Эмаэль, что вводит нас сразу в 2 события. Гамаш, что произойдет через несколько часов, и предстоящая экспедиция. Трагичность и серьезность этих событий подчеркивается плавным клавишным переходом от композиции Люмьер к композицию нашего героя, Гюстав. Мы еще столкнемся с ней в будущем, потому ее описание оставлено на дальнейший хронометраж. Sans elle, clair-obscur, double de nature, courbera effet. Clair-obscur, des hauts peintures trouvera sans elle. Oh, clair, obscur, trop. Пройдя по лучкам Люмьера, мы услышим еще несколько инструментальных композиций. Первая из них — гитарная версия выше прозвучавшего Люмьера, что приспускает гордость и воодушевление до нот смирения и прощения, которые испытывает Гюстав с Софи. Мелодия остается столь же романтической балладой, только вот ее настроение уже крайне иное, прощальное, но не лишенное красоты, как и сам Гамаш. Но прежде чем мы его застанем, мы услышим еще 2 композиции на аккордеоне. Обе можно застать в местном кафе. Первая вариация сыграна только на аккордеоне и повторяет ноты Люмьера, веющим вновь французскими улочками и свойственными им городским мотивам. Слыша буквально нажатие на клавиши гармоники и переливание воздуха в ней, создающий столь уместный в этой локации шарм улочек Парижа.
Вторая же музыкальная композиция — это тоже знакомая нам Алисия. Теперь к аккордеону добавился контрабас, все так же играя на атмосферу французской улочки и некого ресторанного уюта в стиле танго. Тут же мы вскользь познакомимся с образом Люны, еще одной из героинь произведения и очертаниями шедевра, что раскроется перед нами совсем не скоро, а именно Continue à t'aimer, только пока что в упрощенной вариации, сыгранной только на акустической гитаре. А быть может, у вас запустится другая композиция, что тоже предстанет перед нами в будущем, но также уместна и в текущей сцене, Until Next Life, все так же в сольном гитарном исполнении. Герой спускается к гавани, чтобы провести последние минуты вместе. Софи дарит Гюставу форму в предстоящую экспедицию. В этот момент мы слышим легкую версию Люмьера, что называется Эйфель. После ее затыхания мы слышим тизерящие клавишные из композиции, что мы услышим не скоро, а именно Reverence, которую можно воспринимать как основу предстоящей через десяток минут композиции Departure. Что символично, она белой нитью связывает образы и подчеркивает предстоящее отплытие. На этом и завершается сцена ожидания гамажа для зрителя. Великолепный пример контроля эмоций через музыку. This too is your legacy. In a way, it's yours too. И вот наступает момент гамажа. Играет музыка, что встретится и раскроется нам по сюжету кратно позже. Трагедия, отражаемая скрипкой и клавишными. Женский вокал, наворачивающий слезы на глаза игрока. Аристократичным проигрышем композиции Ренуар переливается в нежный женский вокал, выражающий всю боль этого события. Глубину музыки в этом моменте игроку предстоит осознать дважды. И вот он наш первый раз. Esti tonere marina, esti linaki soledad.
После столь душераздирающей сцены и предыдущих до нее моментов, игра уже окончательно доказала игроку, что она может в драматургии и музыку, оставив нас, как и Гюстава, в слезах и одиночестве, с пепельным послевкусием во рту. Но игра не забывает, что к пеплу и шампанское полагается, успокаивая нас, как и участников Экспедиции 33, прекрасной композицией с вечерним пианино, на фоне нежно оплескивающий берег воды. Отличная композиция, продолжающая благородное европейское звучание и скрашивающая нашу печаль, а также на подсознательном уровне намекающий игроку об образе улыбающейся и смущающейся Софи, ведь именно Reverie dans le Mieux играла в момент нашей встречи. Прогуливаясь по небольшому празднику на 5 столов, игрока подхватит еще одна композиция, под которой мы, как и Гюстав, насладимся последними относительно беззаботными часами нашей жизни, перед тем, как собраться с духом и ступить на борт экспедиционного корабля, идущего навстречу художнице. Но и тут игра вспомнил, что давненько мы сидели без мурашек, бегущих по коже. В пути 33-ю экспедицию проводит пламенная речь главного советника Люмьера и по совместительству сестра Гюстава, Эмма, а также ранее показавшаяся композиция Departure, только теперь в полном своем обличии. Давая нам героическую тираду, что подчеркивают духовые и трагично-героично настроенное фортепиано, что готовит нас к неизбежно тяжелому, но героическому пути. Каждый из участников мог бы прожить еще один год в спокойствии, а на примере Маэль все 9. Хочу подметить, насколько же музыке удается благодаря дуэту трубы и фортепиано продолжать вечернее настроение и развивать его в гимн героизму, в котором мы и принимаем участие. Высадка проходит совсем не по желаемому сценарию. Неужели весь героизм был напрасен? Бойни на пляже и дальнейшее пробуждение Гюстава у водопада подчеркивается трагичной музыкой, что дополняет шок от произошедшего. Свербящие звуки скрипок в Cloud of Anxiety перерастают в гудящую и резонирующую скорбь виолончели в Cello Motifs, что начинается как звучащий ранее Ренуар, но продолжается в самостоятельную грустную тираду. Гюстав видит буквально город тел участников Экспедиции 33 и прочих. Музыка усиливает состояние сломленности и отчаяния, но выживший и оказавшийся рядом Люны и подоспевший враг останавливает нас от прощания с миром, вводя нас в бой и, следовательно, в следующую композицию – грустную и трогательную «Guitar for Lumière». Поскольку это наше первое настоящее сражение, здесь мы впервые услышим весь масштаб и эпик боевого саундтрека игры, что очень явно и ярко напоминает нам о своей жанровой принадлежности,
а именно JRPG. Ведь где еще можно услышать каждую битву настолько эпические мелодии, что одним звучанием убеждают тебя, что ты дерешься не только за свою жизнь, но и за будущее всего человечества. Но про вещи, что свойственны JRPG, мы сегодня еще помянем, не бойтесь. Для удобства повествования и сокращения хронометража, с этого момента я чуть изменю темп рассказа, чуть менее детально описывая сюжетные моменты и чуть больше акцентирую внимание на музыке, описывая сюжет только в деталях, что тесно соприкасаются с музыкой. Окей, этот момент мы обговорили. Какие еще саундтреки встречаются игроку на этой локации, которая, к слову, называется «Весенняя Левада». Тут герои впервые увидели столь страшную смерть, но и впервые увидели столь благолепные пейзажи, что нам и подчеркивает саундтрек вместе с визуалом, на примере очень ободряющей и загадочной UAE, что буквально переводится как «пробуждение», дающий игроку воспрять духом и увидеть лучшее. Linen and Cotton — первый трек, услышанный нами на английском. Мягкий женский вокал, меланхолия и почти что колыбельные мотивы на фоне чарующей природы. Every sorrow is born of love. Every love transcends sorrows. Nightfall продолжает тенденцию колыбельной и убаюкивающей психику мелодии, что, если быть честным, игроку после всех потрясений лишним совсем не будет. Tomorrow is Here продолжает поддерживать природные красоты очень необычной смесью классической и синт-музыки, добавляя в эту формулу немного щепетильного волнения при помощи скрипки. Battling Breeze взбудоражит перкуссией, поскольку это еще один боевой трек, сохраняющий спокойный мотив, но вновь добавляющий свойственный жанру эпическую составляющую. Хватающий за душу хор в «L'aurore au doigt de rose», как и финальный пейзаж «Весенней Левады», призваны оставить вас под впечатлением и подготовить морально к первому мини-боссу — Неврона-епископу. В сражении с которым мы услышим последний боевой трек локации — Beneath the Blue Tree, который вновь ловко сочетает классическую музыку и электронную, вмешивая в это хор и клавишный бридж, подводящий к кульминации композиции. И вот мы завершили всего одну локацию из игры, а уже собрали целый плейлист музыки, который смело может быть полным саундтреком одного проекта. Причем не просто хорошей музыки, а американские горки от мира саундтреков, которые ловко манипулируют нашими эмоциями, а мы только и рады. Ну и благо дальше нас ждет кратно больше, как и в плане количества композиций, так и в плане спектра эмоций. Следующая локация — это «Парящие воды». Я не просто так озвучил название заранее, поскольку все композиции буквально пронизаны глубинной тематикой, при помощи эффектов и вновь вкрапления электронщины. Но прежде чем мы туда попадем, мы увидим континент. Открытый мир, в котором мы вольны перемещаться между локациями.
Он имеет свои саундтреки. Те, что играют во время изучения мира, уникальны для континента и зависят от текущего этапа игры. Боевые же столкновения тут тоже имеют свои саундтреки, но они также будут встречаться во время боев за пределами карты. Частичку одного из таких саундтреков мы слышали во время отправления экспедиционного корабля вплавь. Там этот саундтрек подчеркивал эмоциональный подъем и завершал сцену красивым музыкальным проигрышем. Здесь же мы можем услышать его полную версию. Интродукция, что завязана на перкуссии духовых, вокал, идущий на подъем вплоть до озвученного выше проигрыша, и очень трогательная аутро, которое вы будете слышать при победе в поединке, как финишер композиции. Более динамичный Until You're Gone куда больше напоминает саундтрек из серии Final Fantasy, с очень красивым гитарным штрихом посреди возвышенного хорового пения. А завершает трек удары, переходящие в пианино и тизер композиции Алина, но до нее мы тоже еще дойдем. А саундтреком мира на данный момент выступит Forlorn. Грусть, издаваемая виолончелью, тут, как и в последующих саундтреках континента, не совсем показывает эмоциональное состояние нашей бравой экспедиции. Но эта тема, как и мелодия, получит свое развитие в следующих саундтреках открытого мира. Итак, следующий пункт нашей экспедиции — парящие воды. Не забыли? Как уже и было сказано ранее, вся музыка здесь обладает рядом эффектов и инструментальных выборов, чтобы дать нам ощущение, будто бы мы находимся под водой. Встречающие нас Submerged Lights буквально эмбиент с тонкой мелодией, звуком колокольчиков и, по всей видимости, калимбы. Electric Tides встречает нас нечто похожим на райзер, сделанный из зова кита, переходящий в клавишный и, как я предположил, выше калимбу. На середине трек меняет настроение, через повторяющийся райзер и звуки лопающихся пузырьков, и переходит в очень бодрый электронный запил, при этом сохраняя ритм и настроение. Гоблю же начинается с эффекта, похожего на сонар. Очень нежный ритмический рисунок произведения подхватывает завораживающий вокал, переходящий в моменте динамики почти что в танцевальное настроение. Танцевальное настроение. А вот когда мы увидим самого Гоблю, который и принесет нам следующий трек, вот где будет настоящее танцевальное настроение. Но сначала давайте прослушаем этот. Но следующим треком идет саунд босс-файта локации Rain from the Ground, что начинается как серьезное современное академическое произведение и довольно быстро уходит в танцевальное настроение, что, если честно, попервой сбило с толку, а через пару секунд вы забываетесь и ощущаете себя как королева танцпола.
С этой локацией связан трек Serpent Far, но к нему мы вернемся кратно позже, поскольку это одноименное существо, как и этот саундтрек, разработчики отодвинули как опциональный контент на конец игры. Здесь же в парящих водах по сюжету мы впервые найдем дверь в особняк, который очень неплохо продолжает водное настроение, хотя с ними напрямую не связан. Саундтрек Our Painted Family отсутствует в официальном саундтреке игры, но проигнорировать его было бы кощунством, поскольку только в его прослушивании я пробыл порядка 20 часов своей жизни. Успокаивающая и почти убаюкивающая мелодия, ощущаемая слегка вне времени и пространства, что, к слову, сделано не за просто так, будто вы плаваете в киселе, а ваши уши ласкает приятный мягкий бас и отклонение в виде пьяной гитары. К слову, после посещения особняка нас посетит важная для геймплея и будущего сюжета фигура Куратора. Его саундтрек напитан темным таинством, ведь персонажи не знают, кто он и чего он хочет. От темного мы движемся к светлому, но все еще таинственному. Локация древнее святилища ощущается не менее благолепно, чем предыдущие. На этот раз она пронизана теплыми тонами как в цветах, так и в звучании, а разбавляется это все эффектами ветра и выбором духовых композициях. Встречает нас локация композиции Pass of the Roots с меланхоличным и загадочным настроением, будто бы мир вокруг вымер, а власть в округе захватила живописная природа. Достигается это за счет использования деревянных духовых, шелесту подобному звукам травы и хору, а кончается композиция звонким колоколом. Banzai Clearing — первый боевой трек локации. Он продолжает духовую тему предшественника, но уходит от америдинских духовых мотивов в сторону смычковых, близких по тону к ориентальному или даже, возможно, тюркскому звучанию, смешивая это с европейским звучанием и звуком, похожим на капли, что орошает музыкальную композицию и хорошо работают на визуальный древесный образ локации. И всю эту идиллию прерывает еще один боевой трек, который резко отличается своей несерьезностью, что свойственно существам, к которым мы держим путь — жестрали, но сохраняя при этом воздушность предыдущих треков, танцевальный мотив, легкая электронная перкуссия и клэпы как еще одна основа ритма композиции, что, к слову, заканчивается электронным басом. Жестрали крайне инфантильные и в целом дружелюбно настроенные существа, но во главе их уклада главная их жизненная ценность – драка. Потому их деревянное естество не может отказать тебе в удовольствии испытать на нас одно из своих лучших боевых изобретений – Мегабота. А для нас это означает две вещи – еще один мини-босс и еще один боевой трек, что представляет собой электронную композицию. Голос с вокодером и скричи задают настроение, перерастая в просто дичайшую динамику после дропа.
И последней композицией локации для нас станет Entrance of the Village, что вернет нас к инструментальному звучанию, но сделает это максимально в легком и беззаботном виде, чтобы игрок мог мысленно перейти в дружелюбную атмосферу следующей локации. Музыка в игре, как и говорилось, отлично контролирует эмоции, но, как вы могли заметить, к этому этапу она еще отлично подчеркивает нарратив и рассказывает историю без слов. Жестрали, несмотря на свой деревянный лик и, казалось бы, скудное мироустройство, достаточно разнообразные. Они, как и люди, очень разные. Мы встретим и боязливых, и миролюбивых представителей вида, глупых и по жестральским меркам умных, но их очень хорошо объединяет тяга к человеческой эстетике. Словно дети, они тянутся к тому, что создано человеком, и музыка в их селении это отлично подчеркивает. И вот новая локация – селение Жестралей. Она встречает нас доброй и столь же неряшливой атмосферой, сколь и сами Жестрали. Мелодия подкрадывается к нам клавишными, что дополняется мягкими шейкерами, а также различными деревянными звуками. Ну и забавно крякающим варганом, что лишь дополняет это ребяческое настроение. Первый боевой трек локации Jester Merchant. Великолепнейший вокальный мотив моментально заедает в ушах. Точные и частые удары по тарелке вместе с бочкой отлично играют на боевое настроение. А гитарное соло в середине отдает духом человеческой импровизации. Ну и эндинг композиции, из-за которого не хочется нажимать на кнопку завершения битвы. Продолжая мысль про человечивание Жестралей, тут можно встретить две вариации нами уже знакомых композиций. Точнее, одной знакомой и одной, что нам лишь тизерили. Объединяет их джазовое благородное звучание. Тут же можно встретить умилительную парочку, что повторяет образы голоса саундтрека всей игры, и композитора, что играет Алисия на акустической гитаре. И еще одна отсылка со своим собственным саундтреком – Жестраль Вано Панчо. Fight to win, fight again, and we'll fight for the win. It's time to fight, fight again, under the blow of the pain. Time to fight to win, fight again, and we'll fight for the win. Один из Жестралей видит в человеческом больше стилей, чем остальные. Настолько, что открыл казино, в котором одинокое почитает человеческий лоск. Джазовая композиция, от которой и вправду веет стилем. Bring it to me, I wanna see what that body do. Baby, come here, bring it to me, we'll spend my night with you. Better believe it, beep beep, get out of my way. Move your body, everybody.
Ну и раз драка уже стали в почете, куда же без арены в центре поселения, а у нее и саундтрек в лучших традициях Final Fantasy. В конце арены нас ждет выжившая после событий на пляже Сиэль. Тут саундтрек опять же отдает японским эпикам даже в своем названии. К слову, саундтрек еще предстоит услышать в битвах открытого мира. По сюжету мы должны будем поговорить с Гольгрой, что главное уже Стралей. Тот, кого выбрали во главу столь дрочливые существа и кого они боятся, явно может предоставлять угрозу и нам. Саундтрек своими степными мотивами помогает нам закладывать подобные мысли. Боевой саунд Гольгра же задает джазу, пока сама битва с ней может дать джазу игроку. Сложная инструментальная композиция, которая включает великолепное сочетание электрогитары, ударных и труб. Очень горячая композиция, что заставляет желать сражаться с противником, что нам пока не по зубам. После того, как мы покинули селение Жестралей, мы можем отдохнуть в лагере, в который теперь присоединилась Сиэль, и обсудить заодно трек, который я намеренно оставил для этого момента, чтобы рассмотреть их вместе – Сиэль и Люна. Если убрать первую букву в имени Сиэль, то мы получим с французского слова «небо» и «луна». Забавный символизм куда лучше ощущается и переплетается в музыке. Обе мелодии очень женственные и по-своему тоскливые, столь разные структурно и по эмоциональной отдаче, но при этом смотрящиеся вместе столь же органично, как небо и луна. В поэзии частенько встречаются мысли, звучащие как «одинок словно луна», что отлично резонирует с образом героини, что последние десятилетия с лишним провела в одиноком обществе науки и подготовки к экспедиции. Таков был ее путь воспитания, таково было ее ощущение мира, ум, сосредоточенность и некая отчужденность. Подчеркивается это все пианино на заднем фоне, когда на переднем плане мы видим сочетание нежного вокала на французском и китайского бао, что и создает ветреное и одинокое звучание. Композиция Сиэль же подчеркивает свойственные ей черты. Доброе оптимистичное сердце с феминной нежностью, что однажды отказалось бороться, но в результате обрело еще большую беззаботность и смирение. Ее одиночество кроется в осознании, но при этом песня, как и сама Сиэль, ощущается очень воздушной и легкой. Sentinelle, va et vient rétinien, sereine ton arrêt assassin, libre le vent, délivre ton cœur, aérienne ton élan est
И от Сиэль мы переходим к локации, где живет существо, что узнал нашу героиню. Это одностороннее знакомство объясняется при прохождении сюжетной арки Сиэль и добавляет деталей в песню, что звучало ранее. Локация Эски имеет очень загадочный и неоднозначный саундтрек. Вся музыкальная композиция до середины будто играет на фоне, и игрок не может дать ей однозначный эмоциональный окрас, кроме как подчеркнуть, что она загадочная, и может самую малость несерьезная. Это отлично работает на погружение, ведь игрок еще не знает, кто такой Эски. Нам описывают его как крайне могущественное существо. А Гульгар так вообще предупредила, что он может нас буквально съесть. Игрок входит в пещеру с некой опаской и потенциальной боязнью, поскольку не понимает, что ждать от могущества Эски. И лишь конец композиции нежными аккордами подсказывает нам зефирно-нежную душу этого существа. Саундтрек Франсуа встречает слегка зловещими аккордами, но со временем переходит в очень ритмичные синтвейв мотивы, видимо намекая игроку, что эта черепашка не лишена стиля, даже если он отдает слегка старперской ностальгии по прошлому, даже в музыке. Но и души он тоже не лишен, что проявляется через синтезаторное звучание. Следующий наш пункт назначения – утесы каменной волны. Чтобы переплыть океан и доплыть до художницы, нам нужна способность Эски плавать, которую в виде бафающего камешка мы тут и ищем. Музыка в локации дает почувствовать потерю и опустошение. Мы видим место, где когда-то было поселение, жизнь шла своим чередом, а маяк светил путеводным светом кораблям вдали. А сейчас единственное, что тут осталось – опустошение. Почему локация несет такое настроение, нам, как и в случае сцены Гамажа, предстоит выяснить дважды. Встречает нас траурно звучащая The Last Thing You See, которая задает тон локации, которую мы еще уследим дальше. Зловещее и нагнетающее звучание готовит нас к чему-то недоброму, что сильно удивляет. Ведь только что мы слышали мелодии жестралей, которые отдают добротой и неряшливостью. Все наши опасения были развеяны сначала в деревне, а потом и в пещере Эски. Далее мы пройдем через эту пещеру, где мы услышим уникальный эмбиент в виде мужского хора, что настораживает нас еще сильнее. Он играет только в игре и только в этом отрезке. И композиция выше дает основу звучания почти единственному боевому треку локации, что по традиции боевых композиций добавляет перкуссию, но оставляет столь же зловещий и грустный мотив. The Whale Next to the Cliff уже не звучит зловеще, но все так же тоскливо акцентирует внимание на тусклые тона и атмосферу минувших дней. И опять продолжается трагедийная тематика. Обреченность и горе обвивают игрока изнуряющими душу смычковыми.
Missing Hope звучит чуть более динамично, что на фоне предыдущих композиций может дать хотя бы краткую передышку от эмоционального напряжения. Light of the Past продолжает тенденцию хоть какой-то эмоциональной разгрузки, вмешивая в обволакивающую эту локацию тоску еще и несколько приятную мелодическую меланхолию, что будто навевает ностальгической теплотой. И вот он, второй и последний боевой трек локации, а именно заглавная тема Лампмастера. Отличает его от боевых тем отсутствие перкуссии как таковой. Но трек такой жуткий и грустный не случайно. Он отлично сочетается с тем нарративом, что нам давала локация, и самой историей монстра. Жуткий словно космический ужас, темный и тайный словно самые глубокие мысли. Почему он выглядит именно так, нам предстоит узнать, когда мы откроем тайны сюжета полностью. Победив Лампмастера, мы, как и герои, наконец выдыхаем. Но, увы, ненадолго. Ведь зритель видит седовласую фигуру, что и убило почти всех участников экспедиции на пляже. Does it really matter? Well, you know, like I always say, it's not about the rock. It's more about... Gustav. Run. Гюстав пытается дать отпор, хоть и понимает, что оно не имеет смысла. И вот теперь для нас по-настоящему раскрывается трагичность темы Гюстава, что была нам непонятна в начале. You promised! За Маэль вступается новая для нас фигура – Верса. Он представится нам в лагере и подарит нам еще один саундтрек. А пока сцена заканчивается взглядом на горизонт с монолитом, где мы слышим уже знакомый мотив, что скорбно напевает женский голос. Но игроку еще рано до раскрытия этих мыслей. She'll never paint again.
Саундтрек Верса в полной мере раскрывается по мере знакомства с персонажем, поскольку мы получаем себе ответы на вопросы в звуке, которые можем подметить уже сейчас. Почему мелодия звучит столь одиноко и грустно? Почему она играется только на одном инструменте, что, скажем, очень редко для этой игры? Ну и благородство звучания тут тоже неспроста. Попав на мировую карту, в этот раз мы услышим новую композицию, что продолжает мотив, что мы слышали в Forlorn. У композиции есть две версии – инструментальная и полная. Следующая композиция уже полная, и если вы боитесь даже намеков на спойлеры, то мотайте к этому тайм-коду. В полной же версии гармония обросла новыми инструментами, исключив старые, а также вокалом, что напевает нечто про Верса, Маэль, Ренуара, Алисию и Алину на французском языке. Надеюсь, вы держите в уме озвученную раннюю мысль, что саундтрек мира не завязан на эмоциональном состоянии нашей экспедиции напрямую. В тексте поется про то, что Верса хочет разорвать некий холст, и что Гюставу предстоит умереть, пока игрок не может понять, в чем связанность этого текста, но пазлу суждено сложиться. И переплыв океан, мы попадаем в локацию, куда успешно добирались экспедиции до нас. Вот только тут путь многих и закончился. Десятки разбитых кораблей и буквально горы безжизненных тел дополняют боль от утраты Гюстава. Верса рассказывает о Невроне, что убил большинство из тех, кого мы наблюдаем по всей локации, и что в конце этих полей есть местечко, где мы можем отдать честь Гюставу, захоронив его руку. Открывающая композиция дает очень интересные смешанные чувства. Через сочетание, когда высоты Смычковых не уходит героизм, а подчеркивают степень трагичности наблюдаемой нами сцены. Следующая композиция пронизана ревербацией, тем самым передавая эффект шока от пребывания на выжженной от бойни земли. Over the Fallen – боевая композиция, вначале подобная по строю маршу, что неплохо усиливает эффект от нахождения на поле битвы, где основные противники ходят по подобиям окопов. Композиция бросает от строгости барабанов к катастрофичности скрипки, что выходит на позитивный и местами жизнеутверждающий мотив со смесью перкуссии.
Divided Sword возвращает нас к фэнтезийному звучанию и напоминает нам о масштабе битвы и размерах существ, с которыми мы имеем дело. Дуалист. Босс локации. Ассасин, что своей тактикой и силой умертвил сотни, если не тысячу участников экспедиций. Важнейшая из рубежей обороны художницы в своей музыкальной теме накидывает очень много информации при помощи текста. Хотя игрок во время боя распознает, что в песне то и дело проскакивает имя Ренуара и некой Алины, понять смысл текста ему не удастся, поскольку спета она на смеси французского, латыни и японского с явными искажениями. Что, к слову, касается большинства композиций с вокалом. Зловещее начало бросает нас от нежных распевок до резких и строгих вокальных ударов, что словно мечи дуалиста бьют нас сериями, а медные трубы усиливают зловещее настроение. Redbirds изобилует деревянными и воздушными звуками, что сочетается с пасмурным настроением основной мелодии и крайне ясным и ярким визуалом вокруг, который герои наблюдают по пути к месту, где похоронен Гюставо. Герои прощаются с Гюставом под композицию Lost Voice. Она же и звучала при сцене гомажа, тем самым позволяя попрощаться игроку с близкими друг к другу персонажами в лице Гюстава и Софи при помощи одной композиции. Say hi to Soph for me, yeah? We could never tell if you were my brother or my father. But to me, you were both. Best brother and father I've ever had. When one falls, we continue. Thanks for being my family. See you in the next life. После этого мы можем на минутку заскочить в локацию Каменоломни. Здесь мы повстречаем уже не первого опционального персонажа для общения – Белого Неврона. Они сильно отличаются от своих собратьев. Все они не хотят биться с нами и чувствуют себя потерянно, вдали от света Создательницы. Конкретно этот Неврон упоминается мной, поскольку играет на трубе уникальную смесь композиций Алин и Алисия.
Прежде чем идти побеждать художницу, наша экспедиция попытается заручиться помощью у старого друга Верса, тем самым знакомя нас с локацией станции Моноко. Встречает нас сказочное звучание следующей композиции, что подчеркивает уникальность события для нашей героини и для зрителя, который после песков забытого поля боя впервые видит снег. Follows the Steps of Monoco продолжает тему сказочности, добавляя в нее ритмичные колокольчики, что одновременно звучат как хрусталь, передающий зимнее настроение, и тикающие часы на фоне застывшей во времени локации. Следующая идет тема Грандисов. Существа, нашедшие на станции Моноко свой последний приют. Пушистые антиподы Жестралей, что ценят силу слова и творчества, но совсем не умеют в битву. Ну а также это саундтрек дружбы между Версой и Моноко, поскольку именно он звучит, когда эти двое вспоминают былые деньки. Grandis Domain – аристократичное продолжение темы Грандисов и их романтической натуры. Ice Caves – маленькая композиция Ambient, задающая ледяной тон локации. Знакомьтесь, Моноко, новый участник нашей экспедиции. Его композиция возвращает нас к джазовому звучанию, что, как мы помним, свойственно Жестралям. Он является, как и тема Грандисов, небольшой эмоциональной разгрузкой текущего сюжетного этапа. Великолепная многослойная композиция на духовых во главе с саксофоном и сменяемым ритмом, и почти что госпеловскими клавишными. Остальной саундтрек станции Моноко ждет нас в зоне Холодные Сердца. Мы можем посетить их прямо сейчас, но вот вступать в бой там пока что плохая идея. When the Snow Cries – первая столь долгая композиция, что повстречалась нам на пути. Целых 9 минут. Долго раскачивающаяся композиция, что неплохо акцентируется на тяжких чувствах Верса, ведь он неравнодушен к поездам и с ними связанным, так что наблюдать эти места в разоренном виде ему крайне болезненно. Тик-так композиции с вокалом, что завершает для нас образ замершего и замерзшего пространства, при помощи звонких клавишных, играющих на верхах, что подчеркивает хлад, и вокал, что в такт часам напевает нежное тик-так. И все это в дополнение к образу испарящих в воздухе рельсы поездов, создающих почему-то диковинную тоску по дому. Tourne les heures, tic-tac,
Дальше следует боевой трек локации, звучащий на верхних октавах клавишных, смеси с клэпами, электронной перкуссией и хором. Ну и последняя боевая тема локации, что больше других подчеркивает грусть, отраженную в местности. Пока мы не столь далеко отошли от жестральской джазовой темы Моноко, я затронул локации, что называется жестральскими пляжами. На каждом таком представлена уникальная мини-игра, в награду за которую нам дадут купальник. Ну, мы же должны помнить, что жанровый это JRPG, и куда тут без костюмов для пляжного эпизода. Всего нас ждет 3 саундтрека. Первый, I'd Rather Play Pitang, имеет забавную мелодическую пасхалку, повторяя ноты трека Алин, что нам еще предстоит услышать. В целом же композицию можно, как и трек Моноко, выделить госпеловскими клавишными, несерьезной атмосферой, что свойственно жестралям и пляжным эпизодам, и очень модному синтвейв проигрышу. My Grandma Hits Harder уже веет другими пляжными мотивами, а именно гавайскими. А еще тут отсылающий к теме Люмьера Tension Loop, что играет на соревновательную атмосферу. И последняя композиция начинается со звука обратного отсчета, опять же работая на соревновательное настроение. Ну и композиция забирает статус лучшего джазового пляжа 2025. Теперь мы можем вернуться к нашему основному приключению и двинуться в Старый Люмьер, где, по словам Верса, мы сможем отыскать сердце художницы. Город, что некогда был частью дома наших героев, но был расколот из-за некого разлома. Локация встречает нас с разоренными и опустошенными пейзажами, что отражается в звуке следующей композиции. When the Dust Settles — композиция, что повторяет вступительные клавишные из The Whale Next to the Cliff, что играла в утесах каменной волны. Как и там, она показывает время в стазисе и предупреждает нас о грустных последствиях.
Реверанс – боевая тема локации, с которой мы уже знакомы по сцене вручения подарка от Софи. Тогда я сказал, что услышим мы ее не скоро, и вот момент настал. Тогда композиция переливалась от Эйфель, что, напомню, является легкой версией саунда Люмьера. Сама же Реверанс тоже имеет в себе ноты как Люмьера, так и Депарчур, соединяя и связывая столь важные композиции в одно печальное полотно. На протяжении всего нашего путешествия нам на многих локациях будут встречаться мимы. Опциональный враг, что за победу над ним дает косметику. Ну и раз это пускай и старый, но Люмьер, и атмосфера тут, увы, совсем безрадостная, то возьму на себя возможность капнуть сюда позитивным настроем в виде этой композиции, возвращающей нас во французские мотивы, сыгранные на аккордеоне. И вот мы вступаем в бой с Ренуаром, тем, кто виновен в гибели наших товарищей, включая Гюстава. В бою с ним мы можем услышать еще одну композицию, что нам тизерил Люмьер, а именно ее наигрывала Люна на гитаре. «Une vie à t'aimer» – шедевральная композиция, что является 11-минутным пазлом ко всей истории. В бою мы слышим лишь инструментальный кусок, но для разбора я возьму и часть со словами. Сложнейшая многослойная оркестровая композиция с несколькими голосовыми дорожками, от постоянно сопровождающей нас Элис Дюпорт-Пресье, к которой добавился иконический и эпический голос Виктора Борбы. И все это соединяется в рок-опере. Насчет развития композиции и ее деталей мы еще успеем поговорить в ее идейных и музыкальных продолжениях, коих нам светит еще 2 вариации.
Sur la toile, notre vie s'écrit. Adieu. По итогу битвы малыш Нока, что является сыном Манока, увы, погибает, а особняк с сердцем художницы телепортируется в неизвестное для нас место. Экспедиция принимает решение создать оружие, чтобы разрушить барьер, защищающий художницу, но для этого им нужно колоссальное количество энергии, что можно получить, уничтожив огромных существ – аксонов. Прежде чем мы отправимся дальше, мы сможем посетить локацию кладбища лодок, где можем услышать очень атмосферную композицию «Stuck in My Elf's Head», что лично меня заставило посидеть тут немало времени, любуясь пейзажем. А после стоит посетить еще две локации, чей визуальный стиль и саундтреки плотно связаны. Первая из них это Желтый лес, или как его перевели в локализации, Желтая жатва. Локация, в которой пробудилась Сиэль после Бонни, прежде чем оказаться в поселении Жестралей. В ее центре мы наблюдаем неврона, что просто поглощает гору, словно олицетворяя жатву природы над самой собой. Природа здесь находится в стадии прекрасного увядания, что показывается осенней картинкой и саундтреком, от которого веет одновременно сказочностью и неотвратимостью событий. Nightfall — композиция на пианино, что продолжает осенний флёр локации. Numbers the Hours — боевой трек локации, что развивает мелодику из Honey and Clayworks и ощутимо увеличивает ритм композиции. И следующая локация — «Опавшие листья», что продолжает идею осени, уходя в ее более поздние этапы. Здесь спектр эмоций чуть расширяется по сравнению с предыдущей локацией, и в конце нее нас ждет мини-босс, Неврон, что уничтожил не одну экспедицию, собирая с участников повязки как свой боевой трофей. Открывающая Noko's Root — крайне спокойная композиция, что работает жалобным фоном для настроения локации. Ember and Sap, в свою очередь, развивает тему от спокойствия к трепетному волнению.
А вот композиция «Киев» перекатывает нас от волнения к осознанию страха, угрожающей и трагичной мелодией. И множит все вышеперечисленные эмоции боевой трек локации Autumn's Brush, что музыкально бодрит нас перед лицом опасности в виде того самого неврона, что коллекционирует повязки павших экспедиционеров. И вот локация первого аксона – Сирена. Она, как ни удивительно, тоже несет в себе функцию эмоциональной разгрузки. В ней нет горя, она находится в своем забвенном танце и гипнотизирует им окружающих. Беспамятство и жизнь в прекрасном и величественном притворстве. Та, в чем танцы находят утешение и другие, но в реальности это ведет их к неминуемой гибели. Robe de jour – меланхоличная и на первый взгляд безгорестная композиция. На фоне шелковых тканей лоснится звучный шелковый напев. Столь беззаботное состояние мелодии отлично отражает бесконечный и чарующий танец сирены. Robe de nuit является инструментальной версией предыдущей композиции, только теперь для нас чуть более отчетливо звучит знакомый по саундтреку Люны Бау, что и придает ей еще больше отчужденного и одинокого настроения. Совокупность отстраненности, отчуждений и дуновений Бау на фоне грациозно танцующего аксона нарративом подвязывает сюда образ Люны. Увы, здесь же и умерли ее родители, что тоже печальным нарративом проявляется в музыке звуком шейкера. Ведь именно подобный гремучий звук и издает Глиссанда, существо, что и убило ее родителей. Желто-оранжевая гамма, лада, настоящая на полу, ковры и в целом изобилие тканей, а также песчаная структура стен фокусирует внимание на тюркскую атмосферу, что не зря, ведь именно в тюркское звучание нас вводит боевой трек локации, что сыграно преимущественно на джумбуше, что навевает стамбульские оттенки.
с этого момента я начну рассказывать о саундтреке с позиции того, что вы знаете весь сюжет игры. Потому если вы боитесь спойлеров, да и в принципе по какой-то причине слышите сюжет игры впервые в этом ролике, то дальше я не буду столь долго объяснять и подводить итоги сюжетных сегментов. А если и буду, то с позиции опять же спойлеров. Но повествование продолжится в хронологическом порядке. Все участники экспедиции предупреждены, а значит мы идем дальше. Начну эту часть видео с композиции, что, судя по моим футажам, памяти и поискам в интернете, вообще не звучит в игре. Но плейлист подсказывает, что ее место именно в локации Сирены, что еще несколько намекается ее названием, что на русском звучит как «Все, чем я являюсь, принадлежит тебе». Нежная романтическая композиция под стать названию. Я уже отметил выше беспечность Сирены, так ее изобразил Ренуар. Но также Ренуар, судя по всему, изобразил и собственную репрезентацию подле Сирены, а именно ткача. Существо, что днями и ночами существует для поддержания Сирены. Именно он плетет ей этих существ помощь, и скорее всего именно он воссоздал все эти барханы тканей на локации. Сражаясь с ним, мы услышим композицию, что можно трактовать как слова Ренуара к Маэль, чувство от отца к дочери. Попытка спасти хотя бы дочь, ведь Алина уже нашла для себя утешение. А Маэль, что так стремилась вырваться из самобичевания и статуса младшего дитя, по итогу осталась без поддержки и метафорических крыльев, что позволили бы ей летать. Композиция пронизана горестным сочувствием, отражаемым вокальной мелодией, и тяжестью, идущей от медных духовых и смычковых. А вот тема битвы с Сиреной не звучит столь отчаянно. Напротив, она развивает мотив открывающих локацию композиций. Но не стоит забывать, что и Сирена не является Алиной, а лишь ее репрезентация глазами Ренуара. Забвенная и плененная красота, находящая утешение в собственных рисунках. Ее боль – ужасное явление с прекрасным внешним проявлением. Но именно ее привязанность к холсту и рушит этот мир, по мнению Ренуара. Благородное и возвышенное звучание на грани болезненного всхлипа.
После серийной мы плавно идем к теме острова масок и его аксона, визажа, он же хранитель масок. Сама локация разбита на 3 секции, 3 маски и 3 эмоции. Радость, печаль и гнев. Каждая обставлена своим настроением, цветом и светом, а также композициями в виде ноктюрна и арии, инструментальной и вокальной. Пойдем по порядку. Маска радости находится в легкой беззаботности, в вечном солнечном свете, что застилает локацию светом, и чувстве беспечности, что и отражают обе музыкальные темы. Невроны тут пребывают в меланхолично постоянной радости и вечно смеются в своей легковесности на фоне весенней зеленой природы. Следующая маска олицетворяет печаль. Здесь совсем иные тона визуальной и аудиокомпозиции, синие оттенки и постоянный звук реверс-реверба, без конца льющий дождь и скорбь поведения невронов, отраженная в звуке плача на локации. И все это на фоне жутких и омраченных земель. Ну и последняя маска – гнев. Здесь все окутано оранжевой дымкой, огнем и пеплом. В локации ощущается агония, злость и безвыходность. Невроны находятся в бесконечной драке друг с другом, а мир ощущается пустым и выжженным. Ария этой локации содержит слова, что напрямую можно рассматривать как песнь Аверса от лица Маэль.
И вот, побывав в мирах каждой из масок, мы двигаемся в сторону Аксона, что живет на вершине этого острова. По пути к нему мы пройдем малюсенькие островки, где на каждом вспомним эмоции и тона масок в обратном порядке. Разрушающий, поглощающий гнев, терзающая и топящая печаль, забвенная и упоительная радость. Вспомнив все три состояния, мы поднимемся к образу того, кто хранит правду ложью. Визаж как образ и слепок Верса, глазами своего отца. Хранитель масок, впрочем, как и Верса из нашей экспедиции, всего лишь симулякры, коих не было до разлома. Следовательно, нарисованный Верса повторяет характер настоящего, но нарисован рукой матери, а вот визаж уже изображен отцом. Объединяет их две черты, что и создает из персонажа образ живого человека. Первая черта — это ложь. Мы не знаем, насколько это было критичной чертой настоящего Верса, но факт умалчивания правды от нарисованного и описания Аксона как «тот, что хранит правду ложью», говорит, что этот факт запечатлели оба родителя. А вторая черта — Верса был настоящим артистом, в полном понимании этого слова, ведь маски нужно уметь носить, что, судя по всему, и делал настоящий Верса де Сандер, утаивая глубинные чувства от своей семьи, что, возможно, было спровоцировано еще одной частью души, а именно влечением к музыке. Ведь чем больше мы слушаем диалоги и чем дальше для нас раскрывается история, тем больше мы понимаем, что музыка для Верса была всем миром. Именно поэтому его композиция сыграна преимущественно на пианино, его мажорном инструменте. Именно поэтому частичка его души сидит в опере Люмьера, что мы еще упомянем. И при этом не стоит забывать, что весь этот дивный мир создал также Верса, тот, что был талантлив во многом и, несмотря на это, одинок. Забавно подмечать и додумывать, что в персонаже Верса, возможно, сценарно было вложено нечто от композитора игры, который тоже, как мы уже видим, очень трепетно относится к музыкальному полотну. А помогала ему в этом Элис Дюпорт-Персье, чье имя уж очень созвучно с младшей из Десандров. Сама битва с Аксоном состоит из двух частей – визаж и его истинная сторона, хранитель масок. И хоть бой не разделяет музыкальные композиции поровну, их фактически две – инструментальные «Идеаль Монтель» и полная «Портре импарфе», Ноктюрн и ария, ректа и версо. Вокальная версия, возможно, дает нам взгляд со стороны Верса и попутно раскрывает нам личность Клии, что до этого для нас была белым пятном. Клия та, что отказалась от себя, та, что будет продолжать петь, и та, что является тираном. Эти мысли мы рассмотрим в локации Клии, они нам пригодятся. С точки зрения же звука нас ждет во всех смыслах возвышенная композиция с идеально подобранным ритмом, где многоголосие в сочетании с линией скрипки словно визуализация масок и образов одержимо окутывающих нас и олицетворяющих визажи как репрезентацию Ренуара. Sono
После победы второго аксона мы по сюжету двинемся к Монолиту, но я уделю этот блок двум девушкам, сестрам. Но перед ними обмолвлюсь еще касательно двух дам, Люна и Сиэль. Ведь, пожалуй, именно после аксонов точка их композиции стала яснее. Люна, что одинока по своей воле, как и Алин. Грациозна, умна, талантлива и женственна. Все это можно отнести и к Алин, и к Люне. Но что выгодно отличило последнюю, так это умение ставить задачу превыше всего. Потому она и побеждает Сирену. Сиэль же поэтична, игрива и шутлива. И при этом умеет улыбаться даже в самые тяжелые моменты и ободрять других. Как и Верса. Вот только она не скрывала внутренние проблемы за маской, а действительно истощала это из своего нутра. Потому именно она и одолевает Визажа. Композиции, что прозвучали столько времени назад, и что получили свои нарративные детали в будущем, за счет грамотной работы сценариста. А теперь вернусь к темам двух сестер. Первая на очереди Клиа. Ее саундтрек, несмотря на слова в плейлисте, находится не в локации мастерской. В ней царит полная тишина. Но зато для нас раскрывается тайна другого саундтрека и существа, а именно Лампмастера. Звучание его темы и внешний вид объясняется его природой, ведь его изначально не было на полотне Верса. Это проекции кошмаров и переживаний Алин, что были добавлены ею после потери сына. Потому в звуке и слышится атмосфера невиданного ужаса. Что же касается саундтрека Клии, то его все же стоит отнести к локации летающего особняка. Main Subtitles открывается звуками арфы, инструментом, что мы видим в комнате Клии в особняке. Медленная и обособленная композиция, что сочетается с образом героини. Клия талантливая художница наравне с Алиной, а быть может уже и выше нее. Она одержима идеями и достижениями совершенства в своих скульптурах и картинах. Она так же, как и Верса, играет на музыкальном инструменте, как я уже сказал, арфе, что, к слову, подчеркивается не только инструментом в ее комнате, но и босыми ногами. Так что да, даже в музыке Клия выбрала один из самых тяжелых для изучения инструментов. В совокупности это отлично подчеркивает образ героини, которой свойственны педантичность, перфекционизм и гиперответственность. Боевую композицию локации мы могли услышать в инструментальной версии еще на локации Сирены, тем самым сплетая нити сюжета еще сильнее. Всех невронов, что мы встречали, рисовала нарисованная Клия, та, что приходится фактической сестрой нашему Верса. Вспоминая строчки из саундтрека Визажа, мы понимаем, что значит «отказалась от себя», поскольку Клия из реального мира просто закрасила свою итерацию от Алины и поработила ее для бесконечного создания невронов. Она продолжит петь. Ведь в реальной жизни Клия единственная из семьи Десандра, что живет жизнь, а в рамках холста Клия будет рисовать невронов вплоть до уничтожения холста. И даже в случае гибели себя и своих творений, в мире остаются белые невроны, ее ранние работы. Клия тиран, поскольку она сделала все так, как посчитала нужным, и учитывая ее навыки и старательность, у нее это получилось. Она похитила нарисованную версию себя, она перекрасила ее, она создала цикл, что помогает отцу вытащить маму. Fleur de Paris и еще одна легкая композиция, заставляющая помечтать о красотах города вне картины.
И вот та самая закрашенная Клиа, оружие в руках реальных художников. В строчках ее композиции мы видим иной взгляд на ситуацию. Клиа скорбит, а Алисия тиран, что разделяет взгляд на действия матери. Тучное звучание, переходящее в свойственную семейным композициям аристократичность. Крайне грустное произведение, после которого Верса суждено лишиться своей сестры, что откажется быть марионеткой и закончит свой путь в момент проблеснувшего сознания. Высь. Локация третьего аксона. Аксона Алисии. Та, что всегда стремилась к звездам. В звучании локации мы слышим очень воздушное, одновременно тягостное звучание. Встречающая композиция звучит как нечто забвенное, что свойственно Алине, но уходящее в горное звучание, что подобно мантрам и подчеркивает отстраненность и мечтательность Алисии. Мемуар звучит уже куда более наивно и сказочно, обращая наше внимание на то чудо, которым и стала Аксон Алисии, ведь она не была изображена изначально столь большой. Это следствие ее труда и веры, что заложил в свое творение Ренуар. Vers le sommet продолжает мечтательную тему и воздушные музыкальные конструкции, делая композицию одновременно и загадочной, и приключенческой.
Следующая тема — еще одна композиция, музыкально объединяющая Маэль с мамой, а точнее их аксонов. Арабская мелизматика на грани с инструментально-восточным и славянским звучанием, с интересным ритмическим рисунком. Нечто напоминающее по звучанию саундтрек третьего Ведьмака, где композиции тоже играли со славянским и восточным звучанием. С самого начала игра подбросила нам образ Маэль вместе с люмьерскими сиротками, показывая нам ее внутренние чувства, что оказались глубже, чем игрок мог себе представить. Orphelin начинается с шепота, подобно эмбиенту локации Вороны, многоголосие, эмоционально сравнимое с саундтреком Визажа, показывая эмоциональное состояние Алисии, что чувствует себя обособленно от остальной семьи, чужой, потерявшийся и осиротевший. Скрипки и вокальная линия кружатся вокруг словно нависшие вороны, закрывая композицию вместе с шепотом, что злобно твердит «сирота». И от ощущений Маэль перейдем к опциональной локации наброски Ренуара. Тут можно услышать инструментальную версию композиции, что мелькало в катсценах. Являет она собой одну из вариаций композиции Ренуар. Саймон. Любовь, что было суждено потерять нарисованной Клии. Тут кому предстояло убить четвертого аксона в старом Люмьере, аксона Клии, что тащил на себе целый мир.
Такой вот свойственный Ренуару символизм он вложил в изображение старшей дочери. Сейчас же Саймон находится в местном аналоге пустоты, искалеченной физически и ментально, потерявшей свою любовь и обманутой дважды художниками. Сложнейшее и опциональное сражение звучит под композицию We Lost, что является более электронной, ритмичной и басовой версией из основной троицы композиции Юнви. К слову, само название композиции «Пасхалка» на первоначальное название экспедиции, ведь именно так предполагалось назвать проект на ранней стадии разработки. Теперь двинемся к монолиту художницы. Здесь мы услышим тему монолита, что является прелюдией к композиции Алин, более спокойное и тихое произведение, сыгранное на пианино. И вот она, тема Алины. Музыка, что воспроизводилась несколько раз, когда фокус камеры падал на монолит, в том числе и во время гамажа, подсказывая игроку о боли и печали художницы. Текст песни повторяет и развивает мысли, что звучали в композициях Аксонов. Sors et fuis, je t'en prie. Fuis ce tableau maudit, cette toile d'une fausse vie. Portrait rêvé, imparfait, chaîne de ta liberté. В сопоставлении чувства Алины упомяну тут и Ренуара, та композиция, что встречает сцену гамажа, также давая намек о истинном вершителе судеб Люмьера. Сочетание высоких и низких октав пианино и горестный вокал, передающий тоску и утрату Ренуара. Композиция заканчивается фортиссимо, знаменующая долгое пребывание Алины в холсте. Sopra, a chi saranno Italia.
Художница. По факту финальный трек нашей экспедиции. Да, сюжету суждено завершиться после маленького в плане хронометража, но большого по значению твиста. Но фактической целью всей экспедиции была она, художница. Потому трек соответствует статусу финального сражения, коим по факту и является. Сложная оркестровая композиция на 9 минут, с угрожающим тоном оркестрового большого барабана и хора, а также мелодии на клавишных и скрипке, что подхватывает вокал. Почти 7 минут эпика кончается жалобными нотами темы Алин, как сознательное прощание с холстом. Against me? Композиция наравне с сюжетом показывает нам, насколько каждый персонаж индивидуален в плане набора качеств, и как в каждом, несмотря на это, словно через окно, можно увидеть черты и качества другого человека. И на мыслях об объединении можно рассмотреть 3 композиции, 3 любви, что чувствует к почившему Версу члены его семьи. Любовь отца, болезненная скрипка, драматичные и тяжелые низы клавишных, что свойственно теме Ренуара. Таким образом, его ноты подчеркивают его позицию – принять утрату в реальности и жить дальше, несмотря на боль. Самая траурная композиция из тройки. Любовь матери состоит из вокализа, знакомого нам по композиции Алины, что звучало как некая тема Монолита и художницы, намекая нам на ее бесконечную смиренную печаль. Ноты ее тем также отражают ее взгляд. Жить в мире картины, тихо всхлипывая внутри него в противовес раскатистой и громко сыгранной боли Ренуара.
Любовь сестры показывает нам чувство Клии, что слышно переливающимися тонами арфы. Более легкая в своей печали, чем композиция отца и матери. Клия продолжает жить и творить, потому ее песнь звучит иначе. И пока мы не перешли в финальный сегмент видео, упомяну последние локации, что мы можем услышать ушами. Для начала озвучу две жестральские локации. Первая локация — святилище Бескрайней Ночи, в которой Гольгра казнила местных жестралей для контроля населения. Ужасный по меркам людей поступок скорее положительно сказывается на таких существах, как жестрали. Композиция имеет сказочное звучание, что подчеркивает священность этих земель. Также не могу не подчеркнуть забавный факт, что в композиции мы слышим несколько раз лиру, что связывает для нас на уровне звука эту локацию с Клией. Ведь она тоже, как мы уже знаем, известна своими волевыми решениями, которые кому-то могут показаться бесчеловечными, словно и выше описанный поступок Гольгры. Вторая же локация — Священная река. Композиция, что подчеркивает звуком место, где время будто бы стоит на паузе, но при этом именно сюда приходит за относительно постоянным чудом милашки жестрали. Из опциональных локаций нам еще повстречается зловещая пещера. Отличительна она тем, что там вообще нет музыки. Никакой, вот вообще. Этим самым игра и давит на наше сознание, вызывая чувство дискомфорта и мысли, что тут что-то не так. Темная пещера, в которой соседство делит пару невронов, даже страль, что могло бы хоть как-то нас успокоить. Но при попытке с ним поговорить, игра уведомит вас, что он мертв. Жуть, что вызвано простой тишиной, очень уместно для столь звучного произведения, как «Экспедиция». В «Опавших листьях» я упомянул босса Неврона, что собирает повязки экспедиции как боевой трофей. Возвращаюсь к нему в этом спойлерном сегменте, поскольку у него есть своя музыкальная тема под названием Our Painted Hatred, что буквально и отражает его сущность. Он та боль, та злость и ненависть семьи Десандра, что слилась в единое существо. Композиция, что игроку было не понять на том этапе. Композиция, что звучит злобным басом гитары и ужасающим райзером, что проходится словно из-за спины.
Серпенфар – существо, что парит над картой, и что я обещал упомянуть еще аж в парящих водах. И вот мы тут. Опциональное сражение с сильным противником, что сломил планы нескольких экспедиций. Саундтрек, что по уровню эпика и накалу соответствует статусу существа и героизму битвы с ним. В локации Багрового леса можно услышать композицию с названием, что нарративно заложено в нас мыслью еще на моменте диалога Софи и Гюстава. Наследие может принимать разные формы. То, как считала Софи, то, что принял для себя Гюстав. Композиция, что и посвящена этому наследию. Ну и перед тем, как уже окончательно уйти в композиции, переплетенные с основным сюжетом, упомяну темы персонажей, звучащие в стиле музыкальных шкатулок. На локации Белых Песков мы увидим, куда исчез особняк из старого Люмьера. Начало, что основано на первых строчках Алисии, переходит в стих на французском, что можно отнести авторством Кверса. На это также намекает звучащий в композиции пианино. Accords silencieux de nos âmes, lèvres fantômes, et râle pâle, lumière s'éteint. Au loin, elle s'élève, seule,
sans détour, songe sans retour. Lumière s'éteint. Les pétales d'iris envahissent les rues du jour déclinant, nuées complices du clair-obscur vacillant, nuances de chagrin, ils dansent autour des heures littorales, éclipse florale, lumière s'éteint. Variation dans l'air, vapeur de nos chairs, respiration amère, lumière s'éteint. Contretemps volontaire, contre-champ solitaire, lumière s'éteint. Si le temps se perd à contre-courant, les miroirs sans teint dévoilent leur nature. Si nos pulsations jouent à contre-cœur, notre amour veillera sur la mesure. Lumière s'éteint. Pâleur du jour, cœur sourd, miroir de nos amours, lumière s'éteint. Attache harnais, cordage resserré, nœud marin et récif carmin. Flot secoué, doute à chavirer, lumière s'éteint. Nuage à la dérive, lien en déclive, brume qui déteint, lumière s'éteint. Seul, sans secours, songe, sans contour, sombre, pour toujours, lumière s'éteint. Aux dernières lueurs d'outre-mer, à l'aurore d'un nouveau jour, les cormorans volent à contre-jour, lumière s'éteint. Children of Lumiere — композиция, что будет играть постоянно в открытом мире после прохождения сегмента с монолитом, повторяя игроку смысл, что он сможет понять только на берегу Люмьера. И говоря про берег Люмьера, я подвожу к композиции «Письмо Маэль». Когда Маэль суждено понять, кто она. Композиция, которая отголоском голоса Алины передает нам боль от совершенных нами действий. Еще отмечу одну забавную деталь. Подходя к любому пианино в игре, каждый из персонажей играет свою заглавную тему. Маэль же играет Алисию. Вот такой вот неочевидный спойлер, который можно было словить еще на моменте первого посещения особняка.
И от пианино на локациях передвигаемся к месту, что чуть ли не посвящено этому инструменту, а именно опера Люмьера, там где сидит душа маленького Верса. Всего с этой локацией связано 3 саундтрека. Первый из них полностью сыгранный на пианино Continuer à ta main, что является клавишной основой для Univie композиций. Напомню, что ее джазовую версию мы слышали у Жестралей, как и одну из 2 композиций, что играла Люна в начале. Вторая композиция, что можно перевести как «семейное сходство», является полностью клавишной Алисией. Композиция, что Верса посвятил своей сестре. И последняя композиция в списке оперы – это сочетание более легкого реверанса и ноктюрна Люмьера с темой Гюстава. И пора рассмотреть фундаментальную троицу саундтрека игры, композиции из серии Univie. Жизнь, чтобы любить, жизнь, чтобы рисовать и жизнь, чтобы мечтать. Первую из них мы уже слышали при второй драке с Ренуаром, но тогда нам был непонятен сюжет, поэтому упомяну ее вновь. Она рисует жизнь, потому что любит своего сына. Он рисует смерть, потому что любит свою жену. Аристократично звучащий траур семьи де Сандер, где пара признается в любви друг к другу. Chaque éclat, son doux rire, dans chaque couleur, son sourire. Si nos pulsations jouent contre temps, mon amour reste à temps.
Вторая композиция из стройки «Une vie à pendre». В отличие от версии Томме, уже имеет не настолько академическое звучание. Скорее, это рок-опера с миксом знакомых композиций, что не стесняется использовать электронный ритм и добавлять в это все уже, возможно, подзабытые зрителям вайбы Final Fantasy. Надрывный крик Ренуара и Алины друг к другу, расщепляющий вокал Виктори Борьбы, поющий о иллюзорности холста, что сливается с голосом Алис на середине композиции, переходящей в ноты особняка. Только теперь нас сопровождает не пьяная гитара, а скрипка, вокал и бласты, что заканчивает этот сегмент и уступает место в композиции гитарному соло. В плане же смыслов композиция продолжает идеи предшественницы. Она рисует жизнь, потому что не может отпустить сына. Он рисует смерть, потому что не может отпустить ее. У «Une vie à rêver» логически третья композиция строится шедевров по 11 минут, что вместе складывается в символические 33 минуты в отдельном треке под названием «No vie en lumière», что я настоятельно рекомендую послушать на одном дыхании. Начало композиции играет в сцене рождения Мэйль, и когда мы вместе с ней через память вспоминаем ее судьбу, осознаем сущность Алисии и пережитый ею пожар, что забрал Верса. Концовку же композиции и ее более динамическую часть можно услышать при сражении с Алисией в локации «Высь». Инструментальная композиция чуть более склонна к Томме, а накал вокала и более к Пенру. Строчки как пожелание самой себе, как диалог между Мэйль и Алисией. Позволить себе танцевать, позволить себе рисовать, позволить себе мечтать. Dans le même
Финишная прямая. Долорос играет маленьким отрезком во время сна Мэйль. Песня как просьба со стороны Верса, просьба отпустить его из плена холста. Примечательно, что интро песни — это развернутая Алисия, а клавишная мелодическая основа — это тема Эския. Как, впрочем, и концовка композиции Эския является началом Долоросы. Так что да, первичные мрачные мысли, что могли появиться в локации добродушной зефирки, были не обманчивы. Такой вот смысловой нитью композитор связал образы Верса, его творений и прощания с семьей. Oh
Shared Canvas — музыкальная интродукция изнанки холста, где сидит душа Верса, бесконечно поддерживающая жизнь полотна. It's Time to Stop Painting — тяжелый музыкальный эмбиент, озвучивающий ту вечную пустоту, что окружает души Верса. Endless Light — музыкальный эскиз предстоящей композиции, отражающий противостояние Маэля и Верса, сохранение чудесного, но иллюзорного мира, или же его уничтожение во благо настоящей жизни. Наши рисунки столкнулись в этом бесконечном свете. As our journey part, our path diverge. One fate's hearken to the distant dirge, leaving behind pieces of an immortal heart. In this painted world, love's light departs. In the depths of despair, we seek for sign, a reason to linger, a love to redefine. In each other's eyes, there flicker of hope. In this world we've woven, we learn to cope. Our drafts collide in this endless light. Two souls entwined in a desperate fight. To decide if you should stay or depart. In this painted world, what light departs. In this world, together we find our place. All drive collide in a eternal embrace. All drive collide. И вот Our Drafts Collides — грустная баллада прощания. Прощание Маэля и Верса, прощание друг с другом и холстом. Нужда поднять оружие, чтобы решить судьбу холста здесь и сейчас. Нежелание уступать другому из-за болезненных последствий при каждом из выборов. Мы боремся за ту судьбу, что чувствуем. Old friend, you've traveled miles, spinning in circles. Your blind eyes on the dial, stripping
Notre voyage s'arrête, nos chemins divergent. Alors que l'un s'éteint, écoute le chant lointain. Laisse derrière nous ce cœur immortel. Dans ce monde peint, l'amour est artificiel. Dans ces mondes reculés, nos histoires se rejoignent, dérivant vers des toiles incertaines. Dans nos cœurs, un lien éternel brille. Nos dessins se confrontent. Pour nos âmes enlacées, pour nos cœurs déchirés. In this world we both reside. Want to fade beyond the skies beside. On this boundless night, all we read, we run with fighting fight. We feel the Ну и время композиции, что Люна играла на гитаре в самом начале Люмьера. Вокально она существует в двух версиях, исполненной только Алис Дюпорт и совместной с Беном Старом, актер, что подарил голос Верса. Песни, чьи строчки были в двух композициях выше. Время прощаться. Прощаться до следующей жизни. Old friend, you've traveled miles, spinning in circles, your blind eyes on the dial, stripping out the colors. A man whose steps leave no trace. A man whose voice sounds like tears. A man whose memory erase. A man whose time flow of beats. You learn that all is not in vain. All that matters remains. But it's time to say goodbye until next life. A man whose steps leave no trace. A man whose voice sounds like tears. A man whose memory erase. A man whose time flow of beats. И вот финал нашего путешествия, где мы услышим композицию в зависимости от выбранной нами стороны. Оба думают о себе и своих терзаниях в том мире, где им плохо.
Оба думают о других, что обречены на страдания в случае противоположного выбора. Если моральный компас игрока склонен к версу и уничтожению холста, то мы вновь услышим инструментальный Until Next Life. Только текст будет на французском и совсем иной. А концовка ляжет мягкими струнами гитары и скрипки на ноты Алисии. Мысль, что говорил Верса, чем по факту и является Верса, которого мы видели. Тем, кем являлись Аксоны, тем, кем стали Люна и Сиэль после восстановления их Маэль. Рисунок передает суть, а не вид. Так рисовал Ренуар, ведь он живет, чтобы любить. Холст остается в памяти, а жизнь продолжается в реальности, со всеми радостями и невзгодами. Miroir du temps, nos histoires s'alignent dans le creux de nos mains. Deux mondes se dessinent, l'un peint de rêve où le chagrin s'efface, l'autre nu et réel où notre deuil prend place. Au lendemain non écrit, sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans le dessin, toile vierge, horizon lointain, peignons ensemble les couleurs de demain, au clair obscur, œuvres infinies. Chaque pas trace la route d'une vie. Au lendemain non écrit, sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans les trains du destin, les liens restent éternels dans le dessin. Если же мы выберем концовку Маэль, дав жизнь холсту в лице Люмьера и творений Верса, то мы выберем жизнь, чтобы рисовать. Ту жизнь, что выбрала Алина, та жизнь, что выбрала Алисия. Тот выбор, что принял в этом случае игрок. Ведь весь этот чудесный мир живет настоящую жизнь, где люди искренне любят, ссорятся, рождаются и умирают. Для них не существует другой жизни, как во многом и для обгоревшей Алисии в реальном мире.
Инструментально мы услышим открывающую для нас игру Алисию, только уже с другим смыслом, спетым на французском языке. Je t'aimerai toujours, je rêverai encore. Pleurerai encore, aimer, oublier et rêver. Pleurerai pour toi. На 150 часов, проведенных в экспедиции, я провел ответные 600 с лишним часов в саундтреке. И если переигрывать игру я когда-то и перестану, что логично, то вот рассказанная история и этот замечательный саундтрек теперь уже со мной навсегда. Так что эти 600 часов по заветам База Лайтера словно бесконечность, не предел. И если ты все еще меня слышишь, значит поздравляю тебя, мой друг. Наша музыкальная экспедиция смогла преодолеть этот барьер в безумные 150 композиций. Композиций, что рассказывали нам о персонажах, что приводили нам параллели, что тайком спойлерили нам сюжет, что раскрывали боль и слезы ровно как успокоение и радость, что наравне со сценарием и дизайном локаций создавали нам эту восхитительную атмосферу, трагичной, но невероятно красивой истории. Спасибо Sandfall за созданный шедевр. Спасибо Ларьену и Ализе за саундтрек, что он навсегда останется в глубинах моей души. Надеюсь, что и в вашей тоже. Таким вот вышел ролик. Долгим, личным и, надеюсь, откликающимся у вас и вызывающий эмоции. По традиции, спасибо за просмотр. Не забывайте о подписке на канал, лайке и ссылочки на Бусти в описании под роликом. Ну и напишите в комментариях, какой саундтрек локации создал для вас наибольшее погружение в атмосферу оной. Ну или просто можем поболтать о саундтреке. Затем откланиваюсь, но не прощаюсь. Абьянто, мизами.